ждать парада! Эй, честные господа, все пожалуйте сюда! Масленица только раз каждый год гостит у нас! Привет, жители провинциальные, ближние и дальние, шведы и лекари, евреи и аптекари, французы, баны, немцы и прочие иноземцы! Российские бари, казахские татари, всякие разные итальянцы и прочие американцы! Будем все шутить, смеяться, удивляться, забавляться! Масленица, масленица, посмотри, как для тебя стараются! Масленица, масленица, нам с тобою весело гуляется! Масленица, масленица, ты везли подарок и прокатница! Масленица, масленица, не торопится и знаешь, что за праздник на дворе? Что за праздник на дворе? Говори! Масленица! Масленица на дворе! Значит, скоро быть весне? Да я еще не наплясалася! Я с горы не накаталась! Я в снегу не навалялась! Я в снежки не наигралась! А пришла она к нам с севера! И была она доченью мороза. А пришла она для того, чтобы помочь человеку забыть о зиме и разогреть в его жилах горячую кровь. Она явилась жирными румяными щеками, коварным глазом и не с улыбкой на устах. А с чем же? А с хохотом. А что за деньки? Как они называются? Что спрашивает? Сыны, а масленица мы неделю гуляем, а каждый день свое название имеет. Понедельник как называется? А? Как понедельник называется? Как? Кто знает? Ну что в понедельник масленица делают? А? Вот она идет. Что ее делает? Встреча! Правильно, встреча! А вторник? Такой вот он. А? Как называется? Заигрыш называется вторник. Заигрыш! Заигрывать начинаем. А среда на масляна какая? Какая? Подсказка пошла, подсказка. Может, родители съедят? Среда у нас вкусная самая, она называется. Как называется? Среда? Блины? Ну не совсем. Какая среда? А давай подсказок. Она вкусная. Среду начинается все блины пекут. Среду лакомкой зовут. Вот так. А четверг какой? А такой вот. Разбучный. Правильно. Нет, это позже. И какой разбольный. Еще? Жирный. Разбольный. А вот пятница? Пятница. Пятница, то, что ты говорил? Тещины вечерки. А молодцы. А суббота не безделки. А чьи посиделки? Залопкины посиделки. Залопкины. Держи. Залопкины посиделки. А воскресенье что? Прощённое воскресенье. Thank you.